Это был самый-самый обычный день за мотор, извините. И как бы, ну, ночь, как бы, ночь. И мы завтра. Ты это слышала? Наверное. И мы решили пойти туда. Я ей ответила. Ок. Она ответила ок. На то я взяла мотыгу, и мы пошли. И, ну, в общем, мы пошли, и в один момент, когда мы вышли из двери, я ей сказала: стой. Она мне ответила, я ей ответила: стой. Хорошо, она мне ответила. Я ей сказала, что мне очень страшно, и я пошла в комнату. В комнату я пошла плакать. Я плакала, я не знала мне, что делать. Я просто была в шоке. Мне было очень грустно. Я не знала, вдруг нас убьет маньяк. Или что вообще произойдет. Мне страшно. Очень. Она мне ответила: не плачь. Мне было очень грустно, очень грустно, очень. На что она мне ответила: не плачь. На что я ей ответила? Я ей ответила: я не могу. Потом я ей сказала, что я не могу не плакать. Потом я вздохнула. Она мне ответила: пошли. Ну, я решила пойти, потому что если мы не посмотрим, кто это, то мы не узнаем и будем все еще бояться, что произойдет с нами. И вообще, было очень мало вероятности, что это я. Боялась. Пошли. И мы увидели это. Мы увидели жуткую чупакабру, Чупакабру, и она хотела нас убить. А мы не насмотрелись. На что я ей ответила? Строгим голосом: бежим! И убежала в зал. Ну, как бы в зал. Решила на всякий случай покормить водой. Попоила его водой, и мы побежали в ванную. Мы побежали в ванную просто. И даже не знали, что там делать нам. Мне было очень жутко, и я вспрыгнула в ванную. Стоп, а где моя подруга? Где она? Фу, вот она. Я опять покаялась и начала плакать. Что произошло? Я просто не знала, что делать. На что она мне ответила? Она мне сказала: не плачь. О боже, хватит мыться. Не плачь. Я ей ответила: стоп. Я знаю, что мы сделаем. Она мне ответила: что? Я ей ответила: мы можем пойти в комнату и закрыть дверь на замок. Она мне отвечает: ок. И мы пошли.
Конечно, мотыга была тяжелая очень, но, несмотря на это, мы пошли в другую комнату. Но Чупакага была внизу. Чупагага. Так. И я убрала это, и мы спокойно, вроде бы спокойно легли спать. Мы легли спать. Она лежит, а она все-таки решила лечь. Она легла. Она стоит. Не может лечь. Она стоит. И мы очень хорошо заснули.